вопрос. Хотелось бы осветить вопрос кашля и насморка. Что и в какой момент принимать? Если мы говорим о насморке или о кашле, как таковом, у нас получается ситуация, когда мы должны подбирать гомеопатический препарат конституционально. То есть брать весь организм, смотреть, что он из себя представляет с точки зрения реакций и к каким типовым способам болеть он склоняется. Отсюда уже плясать о назначении. У любого гомеопатического препарата есть кашель. Любой гомеопатический препарат вылечит кашель. И почти любой гомеопатический препарат лечит выделение из носа. Но вы можете себе представить, что все полихресты, во-первых, лечат кашель и лечат насморк. Но вы можете себе представить, что из нескольких тысяч гомеопатических препаратов, ну, может быть, только 500 не подойдут под насморк. Но зато все несколько тысяч подойдут под кашель. Другое дело, когда кашель или насморк, или и то, и другое, у нас наблюдается при остром состоянии. Тогда лечим острое состояние. В любом случае, если нам надо справиться с насморком или кашлем, нам надо смотреть, что происходит помимо насморка или кашля.